О, дедушка. Дедушка. Горе, привет, внучики. Привет, дорогие. А -а -а. Мои. Я, я сразу должен вам признаться, меня вылечили. Я теперь не сумасшедший и хожу в чат рулетки и нахожу тех, кто смеялся надо мной. Надо мной. И... и мое отношение к ним сейчас крайне негативное, должен вам сказать. Ты хочешь им отомстить? Ну это громко сказано. Ну, это громко сказано. ну посмеяться над ними с удовольствием. Правильное дело. Охрана встает, охрана. Охрана встает, охрана. Что охраняете, пацаны? Что охраняете, пацаны? Торговый центр. Или кассу. Я то думал, охраняете что-нибудь серьезное, там, не знаю, ракетную базу или еще что-нибудь. А вы вот это вот сидите в тылу херню и страдает и еще нибудь бронь от мобилизации получили правильно получили правильно а родину мы... а родину кто защищать будет а родину кто защищать будет не я же вот это вот бывший сумасшедший бывший сумасшедший мы, мы охраняем этот, игрушки для взрослых в я об этом и говорю я об этом и говорю. Игрушки для взрослых э, могут охранять девочки и попутно ими пользоваться. Если вы во время охраны э, тестируете игрушки для взрослых, то, пожалуй, лучше бы вам на фронт, мальчики, как вы думаете? Нет, вы думаете? Две, баб, две бабы охраняли изуродовали все, все эти. И нельзя бабшить, да. То есть вы считаете, когда вы тестируете эти игрушки, это безопаснее, чем когда женщина, да? Нет, мы не тестируем бабы. Да расскажи Нет. мне, вот это вот вокруг тебя куча игрушек для взрослых, и вы их не тестируете. Ты посмотри на свою похотливую улыбку. У тебя же уже слюни изо рта текут. Такое впечатление, что кроссовок проглотил, и шнурки изо рта торчат. Ебать, <связать> он нас чмурит. Да вы же нам, надо мной издевались, насмехались. А теперь моя очередь, пацаны. Поумнел, понимаете? Российская медицина достигла заоблачных высот, и теперь я стал крайне умным. Пожалуй, скоро буду баллотироваться в президента Российской Федерации. Российской Федерации. Ну, а, ну, конечно, будете за меня голосовать. Обещаю, главное, всеобщую мобилизацию. мобилизацию. Нашему царю показали фильм. Пока... Умрем все за него как один. Ты пошел за игрушками в холодильник? Пошла. Молодец, бережно к товару относишься. Бережно. А, у тебя даже такие размерчики в ходу. Ну, ну что сказать, каждому свое. Ну, что сказать, каждому свое. Ну, попей. да, мальчики. Да, на бутылочку. Мальчики. Пора. На бутылочку для себя размерчиком выбрали, конечно, выбрал, конечно. Не очень. Могут быть разрывы. А как дела-то да я же тебе говорю вылечили разве это плохо видишь теперь здоровый, чушь не несу э -э, баллотируюсь президенты нашей страны на следующих выборах ну если они конечно будут если они конечно будут как ты думаешь будут на следующие выборы или не будет не будет плохо, да? понимаю значит выбрали царя значит выбрали царя Эх, ребятки, ребятки. Неизбежно, неизбежно идти на чужие земли и оставлять свои косточки под деревьями, белеть на солнышке. Куда же вы, мальчики? Мне иногда доводилось вымыкать им звука, потому что вы же видите, что эхо. И когда я разговариваю, Відлуння Від луння від, е, е, встає, встає в охране, охрана встає в охрані е, в магазині іграшок е, для, для дорослих. Ну, воно так працює, інколи доводиться вимикати звук. Так, да, говорят, что мы произошли от обезьян, как ви считаєте? Ви от какого вида? Я з безді мама. А мама? А ти откуда? Из обезьяны. Из обезьян это очень хорошо. Я же спрашиваю, из какого вида обезьян? Же там много всякие там макаки, орангутанги, гамадрилы. Вот прекрасно. Прекрасно. А есть там почему подключать? Есть, есть там. Молодец. Молодец. А вы совершеннолетние для начала? да? да, к сожалению. Почему, к сожалению, в детстве было лучше? Страдаете по детству? Очень страдает. У вас есть молодые люди, которые поддерживают муж? Понимаю? Он поддерживает нашу родину. Борется за ее, так сказать, интересы? Да. Да, наверное. На своего? Нет, нет, слава Богу. На, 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 в армии был в такой, ну, части, нормально. Нет, что значит, слава Богу? Вы что, родину не любите? Сейчас я вот не понял. Что значит, слава Богу? А кто будет родину защищать? Такие старики, как я, что это еще за? отношения к нет. делу. А такое счастье мне. Ждать, плакать, волноваться. А вы потом... себе нового найдете. Смотрите, какая штука есть. Не вы не получаете не похороночку, нет. с ней гробовые, около 7 миллионов рублей, ну там больше получится. Жените, выходите замуж за нового, отправляете его к нам, мы его оформляем, получаете похороночку и так организовываем стартап. No. А если еще от каждого будете по ребеночку рожать? No. наговаривайте его на нашу семью. No. Да ты что? А написано Россия. Как же так произошло-то? ВПН, наверное. Да, да, вот написано Россия, Владикавказ. Как же так ВПН работает? Владикавказ. Нихуя у тебя не работает. Да, а как не называется? Правильно. А как называется город? Uh, если я скажу. Смысл тебе знать, откуда, с какого города. Да, что, ты боишься чего-то? Ты думаешь, Нет. я начну ракетами обстреливать, да? Дебил. Блин, это все люди, я просто охуяю. Добрый вечер. Привет. Привет. Знаешь, что ужасно? Я слышу себя от тебя. Эхо происходит. Не мог бы ли ты одеть какие-нибудь наушнички, даже самые дешевые. Наушнички, даже самые дешевые. Извините, я только вот закачал сегодня чат-рулетку, и я не знаю, как она происходит. Я а просто... зачем ты ее закачал? С какой целью? С какой целью? Пообщаться с людьми просто. Просто? А сам-то ты откуда? Да. А сам-то ты откуда? С Крыма. Работаю в Воронежской области, город а поселок Анна, я элеваторы строю. В понимаю, понимаю. А из Крыма давно приехал? Из Крыма давно. Куда? Ну, Воронежская, Воронежская область. область? Давно. Ну, Воронежская область. Да, давно. А, а что тебе в Крыму-то не так? В Крыму-то не так. Там маленькие зарплаты, по крайней мере, сколько я сейчас получаю. У нас там 15 тысяч в месяц. Это не зарплаты так давно. Что-то ты что-то ты наговариваешь на нашу власть. Что-то ты мне врешь. Как это? Мы присоединяли Крым чтобы, так сказать, по всей территории Крыма были зарплаты. А ты мне какие-то басни рассказываешь. Телевизор не смотришь? Рассказываешь, телевизор не смотришь? Я не смотрю телевизор. Ну а почему же вдруг в Крыму маленькие зарплаты? Что же случилось? Да, так что же случилось? А потому что пока там... И когда там были большие зарплаты? А, да, когда там были большие пристройки... Три... Там был туристический бизнес при Украине, при России. Там сейчас военных много. Должны быть зарплаты. Врешь ты мне. Сейчас извини, пожалуйста, с батя, При Украине у нас разворовали 80% нашего заработка летом. Нахуй. А как же у тебя могли украсть твой заработок летом? Ты что, налоги, зарплату ты платил? платил? Ты налоги платил? А? Чего? Не понял. Ты налоги, говорю, платил со своих Со своих нет, я сейчас воро... на Воронежскую. Я спрашиваю, ты со своих холопы летний на ноги платил бюджет? Нет а, а, же, а, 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 как же. Как же у тебя могли его разворовать? Что ты мне чешешь? Слушай, Украина у нас что не воровала, нахуй, 80% заработка. Это тебе сейчас по телевизору я рассказали, который ты не смотришь? Я тебе говорю, я а что, Почему ж ты, у которого 80% твоего дохода в Украине воровали, сейчас работаешь в России? А? Не воруют, наверное, или как? Или все воруют? А, так ты не трофейный. Я думал, ты из наших трофейных. Думал, тебя уже в армию позвать. В армию когда бы Сука Мама у него москвичка. Жигули у него мама.